Петроград, Ленинград, Санкт-Петербург, Питер. Да, именно в этот город известных имен мы и собираемся навстречу к нашему очередному другу и соотечественнику, человеку с нелегкой судьбой, прекрасному музыканту, талантливому трубачу, человеку, оставившему родные пенаты ради своей цели, к человеку с необычным и очень красивым именем Альтаир. Всем привет! Вот здесь все и началось, в этом здании консерватории имени Римского-Корсакова. Я приехал сюда в 2009 году поступать на медное духовое отделение, класс трубы. В 2014 году уже окончил, собственно. Причина моего приезда, это была такая романтичная, можно сказать, история. Приехал сюда из-за девушки, с которой очень долго уже встречался. Она моя одноклассница, это Широн Базаркулова. Вот, она уже ранее поступила сюда, училась здесь 2 года. Но у нас с ней ничего не получилось, зато получилось закончить эту консерваторию. Мотивировала это конкуренция, вот, так как города наши, они отличаются и размерами, это уже мегаполис. Вот, здесь сложнее найти работу, здесь больше музыкантов, больше трубачей также. Сложности по переезду у меня были только, наверное, по погоде. Вот. Единственный момент такой, что солнца здесь мало. Вот. И мое жилье находилось очень далеко, вот, в течение 5 лет, пока я учился в консерватории. Вот. А сейчас тут все наладилось, все хорошо. Чужая страна, понятие, ментальность, интересы, жизнь. Какие, спрашивается, могут быть у человека друзья? Конечно же, только самые настоящие и искренние. Наш герой обладает потрясающей харизмой. Он притягивает к себе людей с абсолютно разнообразной жизненной установкой, и которых объединяет одно – понимание того, что друг – это святое, и это уже навсегда. С Альтаиром я знаком уже давно. Более, наверное, уже 5 лет. Познакомился я с ним на поступлении в консерваторию. В данный момент мы вместе работаем в одном из ведущих коллективов в России, в Санкт-Петербурге, Санкт-Петербургская капелла. Мы работаем в одной группе, в одном оркестре. Конечно же, когда твой друг, твой же коллега, это немножечко другие отношения, нежели на учебе, но все трудности, какие-то конфликтные ситуации проходят вместе и не мешает дружбе. Альтаир мне знаком как человек очень талантливый в своей специальности, и все, чем он занимается, он старается делать очень хорошо. И у него это, конечно же, получается, ведь тогда бы он не работал в хорошем месте и не закончил бы консерваторию. Творческий процесс музыканта очень тяжелый, потому что нужно совмещать обучение с игрой на инструменте и с самосовершенствованием игры на инструменте на своем. Вот, поэтому, может быть, были какие-то пробелы в общеобразовательной части, но зато в плане игры, в плане развития музыкального очень сильно он подвинулся с момента поступления. Вот. В работе то же самое, то есть если есть какая-то тяжелая программа, тяжелое произведение, Альтаир берет и учит все, и доводит все просто до совершенства. Всех старается тоже наставить на путь истины, то есть говорит: ребята, давайте соберемся, давайте сделаем все хорошо. Вот. И поэтому всегда получается очень хороший материал. Поэтому с ним очень приятно работать. С Альтаиром всегда хорошо отдыхать. Всегда, когда какое-то тяжелое мероприятие, тяжелый экзамен, тяжелая работа, мы идем в какой-нибудь паб или бар, это неотъемлемая часть нашей работы, вот. И начинается его история про его свадьбу, про его брата, про его, как он жил у себя в Казахстане. Очень любит рассказывать истории про своих друзей уже здесь, в Питере, вот. И всегда получается, что вечер, и Альтаир практически душа компании, то есть он рассказывает истории, мы все всегда смеемся, улыбаемся, то есть вот просто всегда очень приятно его послушать. Всегда умеет рассказать. А вообще мы находимся на Театральной площади, на которой она известная, собственно, в музыкальных кругах, и она известная в городе. Вот. Это находится консерватория на Театральной площади. Вот. Также напротив от нее сразу же находится Мариинский театр, это первая сцена.
Вот. А дальше увидите вторую сцену, которая горит огнями. Это вторая сцена, которая вот скоро будет 2 года весной. Я, как ни странно, даже к удивлению, первый раз попал в этот театр на оперу «Баржан-Сара». Приезжала Астана-опера. Театр очень уникальный, и здесь очень по современной технологии была построена сцена. И не только эта сцена, вторая и третья сцена, это все благодаря Валерию Абисаловичу Гергиеву. Вот, вся театральная площадь, вся преображается и становится все театральнее и театральнее. Петербург по праву считается одним из красивейших городов мира. Культурная столица России, Северная Венеция, детище Петра. Так часто называют Петербург, второй по величине город страны. Немногие города мира могут похвастать таким количеством достопримечательностей, музейных собраний, оперных и драматических театров, усадеб и дворцов, парков и памятников. Литературное и музыкальное наследие Питера не менее выдающееся. Количество вдохновенно творивших на его туманных берегах писателей, поэтов и композиторов потрясает. Наряду с Парижем, Римом и Венецией Санкт-Петербург входит в список ЮНЕСКО как город, в котором под патронаж взят весь исторический центр. А еще Санкт-Петербург – это город мостов. 68 рек, каналов и протоков пересекают город в разных направлениях, образуя на его территории 42 острова. Сейчас в Петербурге и его пригородах насчитывается 580 мостов, в том числе 20 разводных. Но все описания Санкт-Петербурга не главное. Атмосфера – вот что выделяет этот город. Особая атмосфера. Откройте свое сердце городу, и он откроется для вас и войдет в ваше сердце навсегда. И если это случится, когда бы вы ни приехали в Петербург, какое бы время ни оказались здесь, в дождь или в палящий зной, в слякоть или в морозы, город всегда примет вас как своего. Если моя история начиналась с консерватории, то история Санкт-Петербурга начинается как раз с Петропавловской крепости. Город Санкт-Петербург сам по себе очень суровый, очень холодный. Я бы не сказал, что он такой гостеприимный. Вот, так как погода здесь не каждому подходит по климату, ну и то есть человеческий иммунитет притирается очень долго к этому климату, так как почвы здесь очень мало, все каменное, все мраморное. А там, где нет какого-то, ну, то есть каких-то камней не заложено, значит, вот вода протекает, Нева, везде есть кругом каналы. И несмотря на то, что погода здесь суровая, и люди как бы казались бы такими же серыми, на самом деле это не так. Люди здесь очень добрые, идут навстречу и очень простые вообще по своему складу. Вот, по гонору, вот, чтобы с кем-то заговорить, у кого-то что-то поинтересоваться, спросить, это здесь, ну, это очень просто и легко. Вот. Особенно коренные петербуржцы, можно сказать, ленинградцы, те самые, вот они, это очень культурные люди, с которыми всегда очень приятно поговорить, пообщаться. На данный момент мы направляемся на Дворцовую площадь, она также называется Площадь ангелов, так как находится очень много ангелов и посередине. И там же находится в этой же части Эрмитаж, самый знаменитый музей. В общем, вы сейчас сами все увидите. На данный момент мы находимся на Дворцовой площади. Это самый центр Санкт-Петербурга. Здесь расположено самое главное, с чего начинается Дворцовая площадь, это, конечно же, Зимнего дворца, который сейчас называется Эрмитаж. Вот, это музей, в котором находится на данный момент самая большая коллекция экспонатов, скульптур, картин. Вот. Напротив Эрмитажа расположена арка Генерального штаба. Вот. Вообще на Дворцовой площади это одна из самых достопримечательностей Санкт-Петербурга, так как это центр, и здесь от Дворцовой площади и набережная, и Исаакиевская площадь, Исаакиевский собор. Вот. Здесь проводятся все мероприятия города, алые паруса, День города. И что самое приятное, что рядом с этой красивой площадью находится мой дом, в котором я живу. Пожалуйста, пройдемте.
Завести семью в чужой стране, не обращая внимания ни на что. Выбрать, точнее влюбиться в девушку своей родины. Сыграть свадьбу по всем правилам своего народа. Привезти ее в Питер, который только становится родным. Начать обустраивать семейное гнездышко с нуля. Да, это все про нашего героя. Сильные решения и смелые поступки – это все про него. Студенческий оркестр готовился к поездке на гастроли. Сначала по Казахстану, потом в Санкт-Петербург, Москва. Проводили очень много времени на репетициях, поэтому постоянно были вместе, контактировали друг с другом. И вот у нас завязались такие серьезные отношения. Когда гастроли закончились, он остался здесь, в Санкт-Петербурге, а я уехала в Алмату. Очень сложно было встречаться на расстоянии, и в прошлом году, буквально год назад, мы решили, что пора уже нам жениться. Вот. Он приехал буквально на пару дней в Алмату, поговорил с моими... Это было перед Новым годом, да. В прошлом году, перед Новым годом, в итоге решил сделать саргатагу, вот, то есть сватовство, вот, по-русски говоря. И пришлось в итоге пойти на этот шаг, чтобы дать обещание ее родителям, что эту девочку я забираю как минимум на полгода. И забираю ее не с теми условиями, что будет свадьба, что будет что-то. Я ее просто забираю. Вот. И, к моему удивлению, на эти условия родители пошли. Ну, конечно, не так легко было, они переживали очень сильно, я сама переживала очень сильно. Ну вот, как-то так все это быстро решилось, и 1 числа мы прилетели уже сюда, в Санкт-Петербург. Да. Вот этого года, да, 2014 года, 1 января мы уже были в Питере, но не женаты, естественно, ничего не это. Вот, я в общежитии в студенческой проживаю, договариваюсь с вахтерами, чтобы она нелегально проходила на ночевку. Вот, и в итоге я заканчиваю консерваторию, получаю диплом. Вот. И поступает, да, сыграть свадьбу. Да. И вот в итоге 15 августа в Алмате 2014 года у нас была свадьба. Была свадьба. В Петербурге жить достаточно сложно. Поначалу было вообще привыкнуть к климату, постоянно пасмурно, какая-то тоска по Алмате, по родным. И все равно есть какая-то тяга туда вернуться. И хочется там завести детей, семью и быть полезней дома. Но в моей узкой специальности и вообще, в принципе, в настоящей обстановке всей нашей культуры и нашей специальности немножко, в общем, не то время, чтобы ехать сейчас домой, я так считаю. Вот. Астана опера, конечно, это все хорошо, это все прилично, но я считаю, что я еще не окреп как специалист, так, чтобы я себе сказал, что да, я умею, что я сыграю, что я исполню все, что угодно. Пока я этого не смогу себе сказать, домой я не вернусь. Поэтому хочется приехать титаном уже домой, если уж, на то пошло. Уже понятно, что наш герой полностью ушел головой с работы. Именно она привела его сюда. Именно она его держит. Про таких говорят, что он будет удовлетворен только когда перед ним не останется вершин, которые не надо покорить. Все, что получено в Казахстане, развивается в России для того, чтобы вернуться домой. Ждем. Альтаир очень-очень музыкальный человек, очень-очень хороший трубач. И я уверен, что он своим ярким, звонким звуком трубы без проблем находит путь к сердцам зрителей. И я уверен, что у него сложится очень-очень большое, плодотворное будущее. И ему ярких побед, творчества, такого чистого музыкантского. Здесь в капелле тоже он, в принципе, исполняет роль, так сказать, регулятора группы. Вот, тоже вопросов не возникает, удобно с ним очень работать. Справляется в своей партии, растет.
потому что все равно пришел в оркестр, он еще такой, так сказать, зеленый немножечко был, а сейчас уже, так сказать, раскрывается. Порядочность, вот он очень порядочный, наверное, вот это и хочется перенять. И я думаю, что в чем-то это заслуги, вот, не знаю, его страны. Ну, вообще, когда Альтаир вспоминает Казахстан, глаза загораются сразу. И, например, у меня невольно возникает желание съездить туда, не знаю почему. Он вообще большой, так сказать, патриот, вот как я понял. Потому что все время он Казахстан, я скучаю, там так здорово. Ну, естественно, можно понять, все друзья, и вообще там здорово. Ему нравится там и природа, и погода, и все, и город сам, и люди. Но просто вот он приехал в Питер именно научиться играть на трубе, ну, как и многие, конечно, из музыкантов, которые поступили, вот закончили консерваторию. Он идет к этой своей цели, естественно. Он работает в хорошем оркестре, вот, то есть туда тоже попасть, конечно же. Нужно много было для этого сделать, большой путь пройти. И он прогрессирует с каждым годом. Сейчас мы репетируем «Реквием Берлиоза». Вот. Очень, как бы, по масштабу очень много людей задействовано в этом произведении. Но что самое главное, интересная задумка у Берлиоза была, он задумал 4 как бы задействованных духовых оркестров. То есть у него в партитуре написано 4 духовых оркестра. И, как вы видели уже, они располагаются в зале, то есть не на сцене, а в зале со зрителями с 4 разных углов. Вот. И в чем вся сложность? Это синхронно совпасть полностью в ритм, в долю. Вот. И совпасть не только просто по руке, по дирижеру там, или еще что-то. То есть тут нужно играть принципом ударников. Вот. То есть нужно играть на опережение. Вот. И поэтому мы должны, то есть пока звук от них долетает до нас, наш до них, и вот эту микро какое-то время мы должны именно выиграть не по руке, не этот, а именно, то есть наступать. Я в своей группе являюсь, можно сказать, лидером, так как играю первый голос. Вот. И моя задача, естественно, мало того, что играть самому, и больше держать ансамбль между вторым трубачом, который рядом сидит, и сзади 2 тромбониста, тенор и бас-тромбон. И вот мне как бы нужно... Если они вперед побежали, мне их нужно осадить. Если они, наоборот, тянут назад, мне нужно их вперед подать. Вот. И тут вся функция заключается именно в ансамбле. В ансамбле, в таком, именно, можно сказать, даже биологическом. На данный момент закончилась репетиция. Вот. Затяжная немножечко была. Вот. И по времени хотелось бы успеть вам еще показать набережную Неву, так как у нас, сами знаете, в Санкт-Петербурге летом белые ночи, а зимой все напротив. Рано темнеет и, в общем, темные дни. В общем, пойдемте на набережную. Мы сейчас встретились после работы с супругой. Вот. Пришли на эту набережную не случайно, так как, видите, это Троицкий мост здесь. Санкт-Петербург – это город мостов. Вот. И есть еще один мост в этом городе. Это мой мост, который соединяет меня с родиной. Вот. Этот мост существует, я его не сжег. Вот. И он даже не разводится. Я всегда готов по этому мосту принять своего любого земляка, встретить его здесь, согреть, помочь ему, чем смогу. Вот. Ну и также, конечно, я всегда готов приехать к себе на родину, в Казахстан. Вот. На данный момент нахожусь здесь не просто так. Я оттачиваю свое мастерство, вот, закаляюсь, вот, чтобы быть готовым к любой ситуации. И я обязательно вернусь в Казахстан, на родину к себе. Ассаламу алейкум, агайындар.
О, спасибо большое. Встречая таких людей, как Альтаир, и проводя с ним некоторое время, понимаешь, очень не хочется расставаться. Наши традиционные тапочки должны пригодиться Альтаиру. Они согреют его в сырую питерскую погоду.